Сегодня будем покупать большого камерамена. Вот прямо на видео. Сейчас я его покупаю. Все, остается только одни титаны. И все. Мы в поезде до сих пор нагасить завидует, наверное, мне. Так, выиграть не может себе ученого. Вот он большой камерамен. Он реально большой. Такой, он больше спикермена. Большой спикермен. Сколько он стоит? Сколько он стоит? Нет, почему он сносит? Только он вообще мало сносит. 55 большой спикермен. Я макака обезьяна. Понятно. Я хочу, чтобы добавили ТВ в Woman и камера в Woman. Это было прикольно было. Так. Пошел. Так. Так, ребята, вот. На. Щит. Ребят, я снимаю скибиди туалеты, потому что они мне нравятся. Поэтому я их снимаю. Чеши. Думаете, ребят, что мы сегодня купим в магазинах? Я знаю, что куплю. Не знаю, как человек купит. Успел. Сказать больше не надо. Убили. Идем дальше. Вот опять приехали. Так. Мы сейчас на ней пересядем на другое место, потому что она освободилась. Ну, очень прикольно. Так, Демон. Он имеет самый большой урон. И... Так, на другое место, он место освободилось. И мыслочка. Перезарядка. Так, ребятка, я окну. Это не будет. Найди мне его. А все уже поздно. Так. Давай. Ну почему не работает? Рекламы нет, потому что интернета нет. Вот тут. Нету. Появится. Не знаю, появится, может. Да. Какие большие атомы. А? Не надо выманать сюда, потому что тут он будет хорошо играть.
Давайте 5000. Сколько можно? 200, 100. Так. Что хп почти. Ой. Я отвлекся. У меня было 100 хп, но меня убили. Это неинтересно. Знаешь, выкрас. Не играй просто пока и все. Так. Что? Так. Так. Не знаю. Вообще, я сейчас с вами разговариваю, потому что я в поезде, потому что мне нельзя. Опа, сквиди пух. Ну, прям твой время уже пошел. Вот. Сквиди террорист. Сейчас тебя уделаем. Я выиграл. Красавчик, что выиграл.
Ладно, ребят, теперь будем копить для романа Титана. Это будет долго. Ага, видел. Террористом. Все, ребятки, мы заканчиваем это видео. Всем пока-пока.